вытаскиваешь. О, вот они, сухие, сухенькие дрова. Ладно, пошла открывать. Открывать. Сейчас затопим. Затопим мы. Ну-ка. Ой, стоят, встречают, да? Встречают, а? Красотки, красотки. Эй, вы все на месте, а? Кушать, сейчас наложим вам кушать. Сейчас печку затопим. Тепло будет у вас. Да? Затопим. Ой. Ладно, пойду сейчас собаку кормить. Приехала к сестренке. Все. У меня сегодня рабочий день закончился. Последняя бабушка. Ой, отработала. Посылку забрала. Пришла мне посылка. С Китая. Аппарат. Буду проверять, работающий, не рабочий. То есть аппарат для, как его там, от храпа. От храпа аппарат. Да. Пошла я печку проверять. Да? Печку проверю. Чё? Суп привезла ему. Покормила супом. Чё? Ты там съел, что я тебе принесла? Ладно, одной рукой неудобно. Тапки одеть. Что там у нас с печкой? Ну-ка. О, вот так вот. С одной рукой неудобно. Чё? Еще чуть-чуть и закрою. И поеду. Всем до завтра. А, кошаки? До завтра вам. Приедем, печку затопим. Мышка. Ладно. А я здесь сижу. Они уселись на моей куртке. Где вы уселись на моей куртке? А? Такие смешные. А? Такие смешные. Учишь его, да? Учишь его.
Ладно, пойду печку посмотрю. Рубаем. Надо же зафиксировать. Да? Фиксировать. Открываем. И чемоданчик. Чемоданчик. Ой, боже мой, как неудобно. Чемоданчик. Что здесь лежит? Инструкция. Инструкция. Чемоданчик. Чемоданчик, чемоданчик. Чемоданчик. Открываем чемоданчик. Все здесь упаковано. Упаковано как вон, масочки. Щеточка. Щетка. Трубка. Трубка. Так. Кабель. Кабель. Это маска. Носовая маска. Все, она чисто упакованная. Масочка. Ингалятор даже положили. Ой, спасибо. Ингалятор. Заболел. Лекарство и это. Электрический ингалятор. Ладно. Еще. Это отмазка от ингалятора. И сам аппарат. Сам аппарат. Вот он. Запаянный, упакованный аппаратик. Вот он аппаратик. Будем проверять. Дальше. Будем проверять аппарат. Вот он какой аппарат. Включаем. Достаем аппарат. Одной неудобно рукой.
аппарат у меня. Сюда чуть-чуть в карманчики. Ага. Получается, да? Сеть включается. Он же у меня электрический получается. Да, электрический. Такие вот. Тёрча. Такая она. Я потом перезакажу другую себе. Перезаказать себе. Чтобы вот это не было части. Так, здесь надо поправлять. И здесь. Ярче. Другую маску себе заказать. Ну, вроде подходит она. Запасная. Поплавок это Плавает? плавает. Зафиксировал? Ты ведро хорошенько поставь.